Ми зараз перебуваємо у звичайному дворі міста Узина, де проживає сім'я зі Слов'янська Олександр Петрович та Анжела Олександрівна. Ми хочемо в них взяти інтерв'ю. Доброго дня! Я Доброго кореспондент дня. газети Дзига і хочу е, вам ставити декілька питань. Ну, взагалі безглуздо запитувати вас, що змусило переїхати з рідного містечка, але на той період, що вам найбільше запам'яталося? Ну, это и, собственно, когда мы уезжали, мы не ну, так вам что запомнилось. Ужас и страх. Вот это, наверное. Ужас и страх. Ну, я как мужчина, может быть, немножко выделялся среди них, пытался командовать. Давайте, давайте, быстрее. Ну, в общем, не дай Хотели Бог. быстрее покинуть город, потому что невозможно было. Ну это раз, а потом уже ж воды не было, летиться было, но водички не было, мы ну, взяли и света не было, и газа некоторые проехали. Ну, полгода. А туда мы думали, что уже на все еду. Страшно. Где-то так. Где так. А виникали якісь трудности при проезде? Знаете, ну, нам сказали первое, значит, мы в, в Светогорск мы не сумели попасть. В основном туда ехали на своих машинах. Мы случайно попали на автобус, который шел в Харьков, в котором места были ограничены. И сказали, берите только катоночки. Поэтому для нас это было, так сказать скоропостижный, скоропалительный этот вызов, выезд, пардон. И ну, мы взяли минимум того, чего бы стоило взять в да. дорогу. У нас Скор... были благотворительные организации, которые вывозили людей бесплатно до изюма, а тогда в нужном направлении уже люди уезжали. Вы да, благотворительный... в городе были. такое были. И люди знали такие... места, где да. собираются. Да. Причем выезжали намного раньше, но были такие, которые нам. Ну а на своих машинах, я думаю, что где-то к этому времени почти все уже выехали, потому что машин вообще-то уже не было. Не было, уже пустые были улицы. И, кстати, перед отъездом мы отмечали в своей семье. Выйдешь во двор, пусто. Тут хоть люди ходят, да? А там выйдешь во двор, пусто, на... глянешь на дома. Уже жильцов почти не было. не было. Раньше детки бегали, было такое, что где-то там что-то стреляют, а детки бегают во дворе, катаются на вот таких Ну Мы обращали на это внимание. Ну, а знаете, где-то что-то, если поблизости уже мамы бежали. Ну, война есть, война если мы ну, так, так, так можно назвать. А чего стыдно наша земля, Або приняла вас наши места? Вы знаете, в принципе у вас тут такие душевные, отзывчивые, неравнодушные люди. И одна из них, Солдатова Людмила Петровна, это наша, будем говорить, наша хорошая знакомая, и подруга нашей мамы, ее мамы. Значит, и она еще раньше звонила, приглашала, но ну, мы немножко думали, а вот улучшится, вот, что... Вот, вот, и, собственно, когда уже нам припекло, мы позвонили, дали ей смс, и буквально через пять минут пришла ответ на СМС, что ребята, собирайтесь, приезжайте к нам. Значит, ну тут и началось это. Я не знаю, собрались за, за вечер, но не помню. Но mm. у нас же не только солдаты, у нас все. Да. Мы очень, во-первых, были удивлены. Сколько много добрых, отзывчивых у вас людей. И спасибо всем. А можно перечислить? Мэри спасибо, мэру города, заместителям, Сергею Владимировичу, Ларисе Михайловне. Очень хорошо приняли, отозвались, помогли. Их семьям огромное спасибо врачам. Мои родители обратились к врачам. Врачи немножко их поддержали. Подлечили. Подлечили, да. Ну, очень много неравнодушных. Благотворительного фонда приходили. Спасибо всему городу озела. Низкий поклон. Мы когда уедем в наш город, мы будем рассказывать. Где мы были и какие люди здесь. А часу мы это Конечно, конечно. Ну, очень. И вообще. Все хотят вообще, все, вернуться. Все там люди слабость. такие, как везде у нас на празднике. все одинаковые. Все такие же. Ну, у нас доброжелательные. Мы не, не разделяем. у нас город курорт. Мы надеюсь, когда восстановим город, приезжайте к нам в гости. Мы, мы вас и приглашаем. Мы стоим на две свои страны. Мы у нас Вся Україна на подіями Слов'янську. Але дякувати Богу, нам вже починається ну, як сказав, відновлення. Отож, чи плануєте ви повернутися і чи узим стане вашою другий день? Ну, узимка стане на другою другий день в будь-якому випадку. И стал. Да, и стал. И стал. А вот э, все-таки, будем говорить, назад, э, конечно, хочется. Дело в том, что э, если мы уроженцы, у нас там, понимаете, я не хочу сказать, что куча, очень много родственников. И все родственники сейчас… Э, выехали. Там, не выехали, а разбросалась судьба, не дума, не Есть в Москве, есть в Калуге, есть в Харькове, есть э, под Славянском, в селах. Кстати, наша одна знакомая семья выехала. У них своих 10 или 8 человек. 8 человек. Они приняли все. Ну, 20 человек человека них И вот эта глава семьи, женщина, каждый день варит, э, целый день варит только там еду на весь этот коллектив. Но они там крутятся, на речку бегают, на речку ловят. Выехать мы планируем. Планируем. Потому что Надеемся, что город восстановится и жизнь ему наладится. Конечно. Мы ну, потом мы же уже получили пенсию здесь, тоже спасибо большое и пенсионным, пенсионным фонду, социальной, социальной защите. Да. работникам. Да. Обещаю, это мама наша получила, а теперь я, так сказать, подожду маленько дадут нам. Ну а потом уже, когда мы более-менее вооружимся какими-то материальными финансами, чтобы приехать спокойно, ну, поедем. Тем более, что, я уже говорил, ну, у нас были разные данные, но конкретно проверили уже, так сказать, состояние нашей квартиры. Наши знакомые друзья ну, пришли, потрогали вот, двери входные. Вот. Пустой подъезд, кстати. Но люди все равно возвращаются. Даже в разбитые ну, дома люди возвращаются. созваниваемся. У нас много, много о, друзей, приятелей и разных даже. В Светогорске. Они тоже так настроены. Но ну, они говорят, мы здесь привыкли. Но ну, это породная местность. Говорят, мы здесь привыкли, что не хотим ушутить, ну, не хотим уже уезжать. Ну, ну там каждый живут по-разному. Кто в, в лавре... Спасибо вам, жители. Кто где-то на каких-то пионерских лагерях, домах, санаториях, там разные плата Но тем не менее, вот у нас соседочка, значит, тоже, она тоже нас выехала, ну, но, выехала потом. Значит, с мужем. Ну, да. у нас эвакуировалась. Да. А еще одна соседка, трое, трое деток вот тоже она выехала куда-то, мы, мы, никак не можем с ней связаться. Я думаю, что свяжемся или увидимся. Но детки одному сколько? Наверное, вроде два, да? Или меньше наверное. Ну, трое деток. Ну, ей пришли насильно почти забрали и вот Ну, думали, куда-то вот рядом мы тоже там. Все ну, люди ну, надеются да. вернуться. Все. А ось Сергій Володимирович хоче вам подарувати от вас акції тільпан щастя, сам тільпан щастя. Е... Зараз на території нашого міста наша мешканка Даша Ніколаєва, відудив проживає Києві, вона родом з місця організувала. І вона зверталася до вас, організувала акції Кульпан щастя. І пан щастя вона шиє сама, шиє, молода мама, двоє дітей шиє такі кільпани щастя з нашими національними кольорами. Реалізує їх всім бажаючим, долучаються наші бізнесмени, наші люди, а на отримані кошти вона планує допомогти вимушеним переселенцям, дітям особливо з Східних областей, з Донецької, Луганської. Я хочу подарувати цим тільки Чи щастя. Нехай він дійсно принесе вам щастя, щоб ваша родина найскоріше з'єдналася вашої внука, за моїми даними. Вона зараз в Харкові, в другому місті, щоб ваша сім'я нарешті з'єдналася і відновилася життя до цих подій. І все у вас було в родині добре, щасливо, і щоб ми проживали, їздили один до одного в гості, і Україна для нас єдина. І в нас єдина мрія, щоб наша держава була єдина, сильна, економічна, підтримувала все наше населення. вам всьому дуже вдячний вам за те, в адрес міського голови, міської ради, наших мешканців, особливо, солдатів, яка знайшла можливість, щоб ви проживали. Дуже вдячний. вам. Хай щастий у цьому Усі та символом вашого міста нам надію. когда приехали в ваш город, очень понравились много цветов, очень много зеленых, красивых. Ну, это будет память о вашем городе. Спасибо. И разговор приедала организатор акции на счастье» Дарья Николаева. И, пожалуйста, что... Ну, моя э, акция пришла от меня, особисто. и э, э, она направлена на помощь детям, детям були змушені евакуюватися, наприклад, з Криму, аби переселитися з Донецьк, Донецької області, з Луганської області. Тому що ну, такі події, які зараз відбуваються там, вже напротязі багатьох місяців, вони вкратають дитячі моменти щастя. І я вважаю, що потрібно якось допомогти, тому що зараз батьки їх направлені їх робота на те, щоб відновити житло. Глобальні проблеми, а дітям і, на те, щоб приділити таку увагу, яку потрібно дітям, немає ні коштів, ні часу. Тому я вирішила допомогти, можливо, комусь цукерками, можливо, комусь спільним рюкзаком, або ліками навіть, тому що діти це потребують, і я вважаю, що потрібно.